Пенальная зона с вертикальным голопрофилем. Что такое вертикальный голопрофиль? Это нам дает открытие без ручек. Справа у нас расположился встроенный холодильник, открываем за сам фасад. Здесь у нас секция с техникой и хранением. Сверху на удобной высоте у нас расположена СВЧ, внизу духовой шкаф. Под духовым шкафом не забываем также иметь выдвижной ящик. Слева места хранения в виде полок. Дополнительно установили полку с фиксатором, на которой можем разместить бытовую технику, которой не так часто пользуемся. Подписывайтесь на наш канал, ждем вас в наших шоурумах.